Що збройні сили намагаються перервати кордон з Білською областю відкрити ще один фактично фронт -фланг. А, На вашу думку, от взагалі, що зараз відбувається в контексті Білгородської області, на вашу думку, чи вдасться збройним силам України а, а, з такою ж динамікою рухатися і на білгородському напрямку? Ну там, нет, так быстро не получится. Почему? Потому что там все-таки группировка россиян тоже около 30, может быть, 40 тысяч развернута, но она в боевых порядках, она зашла на нашу территорию, ведутся боевые действия, причем эта группа, она была собрана под определенную наступательную задачу, и с ней сложнее намного справиться, чем с той группой, которую мы рассеяли в районе Суджи, и до сих пор россияне ее собрать не могут по этим посадкам. С, на белгородской территории сложнее, однозначно сложнее, но тем не менее сейчас началось движение действительно чуть западнее этого российского вклинения в сторону Харькова под Липцы, чуть западнее началось на наши действия по заходу на белгородскую территорию. Пока это еще там может быть какие-то километры, полтора, два, три километра под контролем, может быть, до двух-трех населенных пунктов российских взято под контроль. Но это начало, Пехаби до начала называется, то есть взломали линию обороны россиян, и дальнейшее принятие решения опять все зависит от нашего руководства, от наличия сил, средств поэтому, по этому направлению и от вообще задумки главкома. Дело в том, что одно дело, допустим, работать по Белгородчине рядом с боевыми действиями, то есть с двумя плацдармами в районе Липтов и в районе Волчанска, а другое дело, допустим, заходить на Белгородщину с восточной, западной границы, если от Белгородчины, восточной границы северо-восточной Харьковщины или юго-восточной Сум, это там разные есть, могут быть разные направления начиная от Гоптовки и заканчивая там траверзом той же Ахтыр. Это тоже возможно. И там движение может быть просто быстрее. Просто я так понимаю, что э, дали возможность, россияне, можно так сказать, дали возможность нашим войскам прорвать на определенном участке линию обороны. Пока только начало этой операции Белгородской, но она может быть намного, кстати, масштабнее, чем даже курская операция. Почему? Потому что все-таки задачу надо будет выполнить: зайти в тыл российским группировкам, которые сейчас находятся на территории Украины в этом на Харьковщине, в этом районе, под Липцами и под Волчанском, зайти в тыл и создать определенную зону безопасности для Харькова. А для этого надо подойти чуть ли не к Белгороду. То есть нам по большому счету надо держать примерно 50-70 километров от Харькова такой линии обороны, линии безопасности в зависимости от возможностей. Все напрямую зависит, во-первых, от наших наличий, у нас сил средств и от решения российского командования, которое пока еще занято Восточным фронтом. Шановні глядачі, свою думку ви можете писати під YouTube трансляцією. Будь ласка, нам можлива і ваша думка, що думаєте ви з цього приводу, і не тільки. Якщо у вас є запитання до пана Романа, ви можете їх поставити. Ми все читаємо, все бачимо. На минулій трансляції було дуже багато коментарів від вас. Я хочу процитувати, що ви писали. Перше дякую Роману Світану за розумні слова. Харків дивлюсь, підтримує пана Романа. Дивимося і слухаємо вас. з Кракова кожного мого ранку дивлюся, хоч різниця у часі сім годин. Канада, слава Збройним силам України. Добрий вечір, Херсон на зв'язку. Також з Познані пишуть по з Миколаєва з Італії. Велика географія. Подяка вам, велика. Шановні глядачі, що ви нас дивитеся. Не забувайте і підтримувати закордонну силу оборони України, пан Романе. До наступного, що польські збройні сили не можуть збивати російські ракети або дрони над польською територією. Сьогодні з'явився новий аргумент. Причина, чому Дональд Туск сказав, тому що важко одразу визначити, чи не цивільний це об'єкт. Ми вчора з вами говорили про те, що погана погода, нібито завадила збити шахет, який залетів на польську територію. Сьогодні ми бачимо ось. Таке виправдання, невиправдання. Як сприймаєте ви ці слова, і як можна не визначити, чи це цивільний об'єкт, чи це не цивільний, залітає на територію тієї чи іншої країни. Ваша думка? Ну немножко смішно пака вот, смоться ці вот, атмаски, і польських воєнних в тому числі. вони б лучше мовчали. Ну, вот не нужно отмазываться. Вы приняли решение, работайте. Не хотите работать, отмазываться не надо, мы же прекрасно понимаем. Человек, который хочет сделать работу, он ищет средства, которые, которые не хочет ее делать, он ищет причин. Ну, вот эти причины, которые пытаются натянуть сову на глобус, наши польские товарищи, их бы лучше не озвучил. Потому что они смешно смотрятся и сами уже. Поляки смешно смотрятся в, это, в этом контексте. Мы понимаем проблему, то есть, а тем более перед нами не надо оправдываться. Мы понимаем вашу проблему в этом смысле. Вы наши соседи, наши друзья. Но у вас в военном отношении есть свои приоритеты и, естественно, свое командование. Не всегда оно польское самое интересное, почему вот что-то все-таки блок. А НАТО — это 32 страны, которые принимают решения иногда сообща о работе или не работе, но и давлеет над этим всем Белый дом, которым сейчас руководит дедушка Байден. И пока он не уйдет, я думаю, там немножко будут неадекватные команды или пожелания, по крайней мере. Подождем несколько месяцев, уже третий год ждем, я думаю, несколько месяцев после, до ухода этой команды. Никаких таких реальных действий наши соседи проводить не будут. Ну а уже после ухода, после захода новой команды, после ухода Байдена, после захода новой команды, может, может быть, пропадут те договоренности, которые есть между Байденовской командой и Москвой по неучастию, прямому неучастию, в некоторых боевых действиях даже для защиты своей территории. Мы же видим прекрасно российские дроны. Российская ракета в 1922 году, Х-55, вообще прошелестела по всей Польше, чуть не долетев до Германии. И никто на нее не обратил внимания. Это говорит о невозможности или неготовности к действиям натовских структур по защите даже своей территории. Потому что здесь надо полякам больше смотреть, конечно именно с, это, с, этого, с этой стороны. Вы же свою территорию защищаете. Защищать должны. А неважно вам, какой на вас, в конце концов, нападает объект. Гражданский он, военный или еще какой-то. Если он может принести беду вашим гражданам, вы должны его уничтожить до того, как он принесет беду. Похоронили двух поляков в прошлом году. Помните, да, этот, этот случай? Ну так лучше бы вы сбили эту ракету, и поляки бы эти были живы, и их родственники сказали бы вам за это спасибо. А так сами понимаете, чем это закончится. Как минимум гибелью двух людей.